Пакет против Не знаю, что Один за станция. Месяц, что после начала СВО Россия на Украине. радио Ватикан выход на Евросоюз с газом. Многие страны Европы нашли других поставщиков. И полностью отказываются от поставок из России звезда европейского ПВО. В рамках очередного пакета военной помощи Франция передаст Украине ракеты Астер-30, которые принадлежат к семейству зенитных управляемых ракет. Их разработчик консорциум Евросам, созданный Францией, Италией и Великобританией, участие ведущих европейских оборонных предприятий. Как сообщил министр обороны Франции Себастьян Лекарню, передача Украине сотен единиц... Ну, потом передачи астр... не Россия. Запланирована на этот год и начало следующего. Речь также шла об известных бронетранспортерах ВАП. В ответ на запросы Киева по усилению ПВО, Париж разблокирует боеприпасы Астер-30, это эквивалент американского Патриот коалиция дронов уже собрала почти полмиллиарда евро на помощь Украине. Как сообщил министр обороны Латвии Андрес Круп, Дания и Нидерланды объявили о совместной закупке беспилотников на сумму 400 миллионов евро. Сейчас это самый большой вклад в коалицию. Также на закупку беспилотников выделили 70 миллионов евро от Канады. Дивно, кажется, что когда э, стоял в позиции водопад, то был кращий прием. Хоча какая разница. Ну давай. Так, проверим, Я не знаю, что это было за станция. У меня сервис записаны. Здравствуйте, Тут кого... российская система а. здравоохранения имеет высокий авторитет. Да, вот я выбрал, а Вы тоже недоработка. модернизируются и строятся медицинские учреждения, внедряются передовые технологии и лечебные практики, сказал Путин в поздравлении медицинским работникам. внимание лента да на средний фильм жопа